Бативижн представляют. Посвященная дню рождения Катрин Моро и ее новой программе «Обними меня взглядом». Дорогие друзья, мне очень приятно видеть всех вас сегодня здесь. Вы мне очень дороги, близки. Ну, понимаете, я как мужчина, когда смотрю на это леопардовое платье, у меня глаза не поднимаются на уровень глаз, ну, мужчины меня поймут. И всегда, когда у Кати день рождения, мы переживаем, и поэтому делаем определенную скидку на пробки, выезжаем за 2-3 часа до мероприятия, чтобы быть первыми. Все отлично, все только начинается, но, в принципе, очень весело, очень много людей, позитивных, знакомых, друзей. Как всегда, феерично, празднично. Правда, что вы танцуете в Большом театре? Большой театр не та вещь, которая могла бы меня завести. Катюша, во-первых, я хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать всех чудес этой планеты, вот которые есть на этой планете. Я дарю все чудеса тебе. Рыбку можешь нарисовать? Покажи всем, пожалуйста, эту салфеточку. Салфетку вы сейчас проверяли, там ничего нет. Вот я даже ее скомкаю. Ничего. Начинаем? В один кулечек, как будто семечки так были. И выливаю из твоего же кулечка настоящую, живую, золотую рыбу. Она даже не заметила, что там рыба появилась. Саша, я ответственности за этот фокус не несу. Я беру сигарету, которую взяли в зале. Посмотрите, он вцепился в руку. Первый раз я такое вижу. Саша, отпускай руку. Итак, мы, взрослые люди, делаем твой праздник незабываемым. Кто-нибудь может сказать из вас? Я вчера был на дне рождения, видел, как трезвый гость разрешил потушить сигарету себе в пиджак. Никто такого не может сказать. А теперь вы можете это все сказать. Ребята, я работаю с закатанными рукавами. Я беру сигарету, тушу вам поглубже в пиджак, Саша. Никуда не убираю руки, ребята. Растираю место, где была сигарета, и показываю ни сигареты, ни дырки от сигареты. Ничего нет. И Саша трезвый. Протрезвел. Понюхай, там даже пахнет никотином. Yeah.
в это страшно поверить, но я помню Катю, когда она была еще совсем маленькой. Вот, это было в городе Тольятти 157 лет назад. Вот, но сейчас вот стою и не верю, что вот превратилась в такую красавицу, уже полузрелую. Вот, но что хочу сказать, любви, счастья, здоровья, удачи, ну, творчество. Ты же у нас творческий человек, поешь, танцуешь. Вот чтобы у тебя все это получалось, и обязательно, чтобы твое творчество находило отклик в сердцах твоих поклонников. Есть любимая песня, Катя? Да. Можно петь? Байла Канмига, горла морла турист. I love surrounds me. Ну, пел ты, напевал ее. Как это? Катя, обязательно должна сегодня исполнить. На нее клип снимался, я не помню, как. Ты далеко от меня, я не умею петь. Байла Канмига. Happy birthday, dear Катя. Happy birthday to me. Танюш, вот как тебе удалось? Мало что родить, воспитать, вырастить вот такой цветочек маленький. Иногда засыпаю и вижу ее маленькой-маленькой, а просыпаюсь, смотрю, уже взрослая дочь. И это я ее родила, я ее вырастила, и она хороший-хороший человечек и самый любимый у меня. Я помню с этого же самого дня, с которого помнит он. Это было вместе, еще был Салтыков с нами. Это было в один день. Гостиница. А Кайметов на один день раньше тебя знает. На один день раньше. Я бы хотела пожелать ей счастья женского, обязательно успехов, удачи и пытаться вас такой же красивой, яркой и улыбчивой. Всего наилучшего. Это очень добрый, позитивный, хороший человечек. Мы очень рады, что мы с ней дружим. Вот, я надеюсь, что у нее всегда все будет хорошо, все будет получаться. Чтобы ее улыбка никогда не сходила с ее лица. Душевного благополучия. Найти свою половинку. Я желаю, во-первых, всех чудес этой планеты, чтобы все чудеса, все были ее. Не только в этот день, но всегда. Прежде всего, любви огромной. Я знаю, насколько она готова к этому. Катя тот человек, который в себе воплотил очень много чувств, которым она уже готова поделиться. Поэтому я желаю ей счастья, счастья женского именно счастья. Всего сама. Словно лиса, меня манили ее глаза, меня манили ее губы. Пусть она будет самой лучшей женщиной на свете. Самой лучшей женщиной на свете. Самой жучей, лучшей, жучей, жучей, жучей. Для лучшей женщины на свете. С днем рождения. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Я безумно люблю Катрин Моро, просто безумно люблю Катюшу. Это такой талантливый человек, она безумно талантливый человек. С днем рождения, Катюша! Счастья, здоровья, всего самого лучшего! Ты потрясающе красивая молодая девушка, талантливая и невероятная. Чтобы ты оставалась такой же процветающей, успешной, талантливой. И никакие кризисы, никакие сложности в нашей жизни не препятствовали твоему творчеству. Я тебя люблю. Жила в танце со мной до утра, что все соседи сходили с ума. Что будет дальше в голове рисую. Меня так манят ее поцелуи. Меня манили ее губы. Как можно больше песен хороших, как можно больше хитов, чтобы все ее выступления проходили на полных залах, и публика ее любила и ценила. Ну и самое главное, конечно же, здоровье, чтобы она была здоровой, и у нее все приложится, потому что она умная девушка, у нее очень хорошая мама. С днем рождения тебя! Катя, поздравляю, с днем рождения тебя! Самая, самая, о боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама.
самого хорошего и всех жизненных благ. Катрин, любви, счастья, удачи, всего самого доброго. Я желаю своему котенку, Катюшеньке, счастья, любви, здоровья, чтобы она нашла свою вторую половинку, самого любимого мужчину, которого бы она любила, и он бы любил ее очень-очень. И, конечно же, творческого процветания и стать супер-супер звездой. С днем рождения, Катюша! С днем рождения тебя! Какие подарки мне сегодня надарили. И потом посмотрю, что вы там мне пожелали. Классный был день рождения. Почаще бы этот день был в году. Всех люблю, целую. Ваша уставшая и безумно счастливая.